На конкурс дети читают стихи, выступает Тулупников Коля, памятник славы Фетисов. На поляне от лагеря близко, где багульник все лето цветет, на дорогу углядятся белиска, пехотинец, матрос и пилот. Отпечаток счастливого детства сохранился на лицах солдат, но уже никуда не деться от военной суровости дат. В таком же зеленом июне нам сказал пожилой старшина, забравав веселых и юных, и домой не вернула война. На рассвете, приезжав автоматы, шли солдаты на штурм высоты. Стареющим нашим вожатым мы к ногам положили цветы.